Октябрь, 30 число, и 40 танков на окопы, вминаясь в землю тяжело, идут с конвейеров Европы. Вминаясь в тульские поля, идут полки Гудериана. И как ни странно, их держит русская земля. Скрывая бруствер и окоп, дым поднимается чернее. Стеной за красный перекоп стоит шестая батарея. Ступает мужество в провал, сердца на круповские тонны. Полку оленья голова не преломить, здесь обороны. Недаром тысячи смертей жерло выбрасывать устало. Горит в 14 свечей окрестность, полная металла. Четвертый раз отбита здесь атака гусениц и башен. Но бруствер алым перекрашен на батарее номер 6. Как передать им тот окоп, как дать им знать уже бесстрашным, что перекоп остался красным? Время летит, не успели оглянуться. Люди всей страны в воспоминания окунутся. Ведь шли на фронт не только бесстрашные мужчины, и женщины, и дети. Отважно шли на мины. Великая держава не пала под напором. Не взять народ наш русский ни пулей, ни измором. О подвигах героев, что жизнь нам подарили, ценою своей жизни родину защитили. Об этом помнит каждый, и старики, и дети. Ведь этот праздник майский важнее всех на свете. Проходит время много, но можем и гордиться, что довелось когда-то в такой стране родиться. Безмерно благодарны мы вам за наши жизни, о том, что вы в те годы отдали долг отчизне. Пусть блеском ордена на солнце заиграют, на лицах милых ваших улыбки засияют. Вместе. И вся страна сегодня знает, огонь победы со временем не угасает. И города-герои останутся примером, то силы духа и небывалой силы веры. Такое мужество, пример для молодежи. Маленькими мы хотели быть на вас похожи. О подвигах героев расскажем своим детям, что память о великом осталась на планете. Гуляя беззаботно по городу родному, мы вспоминаем подвиг, знакомый здесь любому. Так стойко было наша держала оборону, что не смогли фашисты России сердце тронуть. Пусть наше солнце ярче для каждого сияет, и детские улыбки мир к лучшему меняет. Пусть новости плохие исчезнут из эфира, и в чистом небе нашем кружится голубь мира. Наш мир, улыбки, радость, звонкий детский смех, и небо, что для нас вы сберегли. Для нас героями вы будете всегда. Ваш подвиг пронесем через года, и вам спасибо всем мы говорим.